Многие люди сталкиваются с такой проблемой, как храп. Это достаточно неприятное явление, которое может доставить массу неудобств. Что делать, когда гневное восклицание «перевернись на бок, ты храпишь» стало причиной вашего еженочного пробуждения? Принцессы не храпят. Чтобы вас не толкали ночью из-за храпа, нужно убедиться в том, что со здоровьем все в порядке. Пройдите обследование, обратитесь к лор-врачу, убедитесь, что вы здоровы. Однако, кроме наличия хронических заболеваний, есть еще и другие факторы, например, вредные привычки. Образ жизни может стать причиной возникновения храпа, например, употребление алкоголя или курения. Если врачи не видят проблем и вы зожник до мозга костей, то попробуйте сменить подушку. Возможно, вы неудобно спите и из-за этого начинаете храпеть. Но хотим вас предупредить, подушка, спасающая от храпа, сама по себе не более чем маркетинговый ход. Какой бы ни была удобной подушка, нужно следить за образом жизни и здоровьем. Как волшебных таблеток не бывает, так и волшебных подушек тоже. Правильно подобранная подушка сможет лишь снизить риск возникновения храпа.